События вот эти, которые прошли, потихоньку начинают забываться, у кого, ну, я думаю, что это напомнит о тех событиях и напомнит, что Украина должна быть единой. Эмоции переполняют, очень такой посыл, конечно, волнующий, это точно. Очень приятно, что это были действительно военные, которым сейчас возвращается к счастью почет и уважение. Мы были запрошены взять участь у... Великій суспільній акції на підтримку єдності України, на підтримку всіх людей, які відверто скажемо, мають розум і хочуть жити в мирі, об'єднавши свої зусилля для того, щоб будувати і розбудовувати Україну.